Ребята, всем привет! Хочу рассказать о хорошем, очень хорошем средстве от продолжительного кашля. Когда ребенок кашляет, и вы не знаете, что у него, что и кашель такой сухой, и мокрый, и непонятно что, это ингаляция. Добавляем в кипящую воду ромашку. Ромашка это, собственно, собранная из леса. Помешаем. Отставим, чтобы вода больше не кипела, и закрываем. Она постоит минутки 2. Вот посмотрите. Начинаем ингаляцию. Добавляем соду. Маша, падай. Я тоже хочу. И ребенок дышит под одеялом. Ярик тоже хочет. Ярослав, не выдувай. Очень хорошая, не то что отхаркивающая, ребенок просто перестает кашлять. Вот такие дети сидят под двумя одеялами в одно, как сказать, корыто.